несется как лев. Ты мимо тут обгонял вообще, ты не видел, как он тут обгонял, пытался обогнать. Борьба за третью позицию. Первый Махнов, второй Миронов, третий Фигенер, четвертый Лисецкий. Нервячок у всех. Это очень красиво.
третий. Номер 4. Что показывает 2 квадратика. Что там один круг? А последний круг уходит. Сейчас борьба за вторую позицию. Миронов, Русецкий. Никита уже на круг обгоняет. Не знаю, что у Никиты случилось. Совсем чуть-чуть. Давай чуть-чуть. Газ! Большой! Нет, все. Вот это